Закончив боевую службу, этот танк трудится теперь на альпийских пастбищах Кабардино-Балкарии. Недавно демобилизовавшись из армии, бывший танкист Хачим Пожнев стал рабочим Сармаковского маслозавода. По 120 бидонов грузит на платформу, сооруженную вместо орудийной башни. За один рейс Хачим перевозит целых 5 тонн молока, а путь до завода, который раньше лошади преодолевали за 4-5 часов, мирный танк проходит за 40 минут.